Наше Отечество, наша Родина, Матушка Россия. Отечеством мы зовем Россию потому, что в ней жили испокон веку отцы и деды наши. Не заменят край родимый никакие чудеса, только здесь все так любимы реки, горы и леса. Здесь от милого порога начинается страна. На других околче много, только Одина одна. Высшая и самая резкая характеристическая черта нашего народа – это чувство справедливости и жажда ее. Наша Родина, Россия, здесь родились мы на свет. Нет земли для нас красивей и любви не в мире нет. Здесь твой дом, твоя семья, здесь живут твои друзья. Должен Родину, как мать, ты беречь и защищать. Поблагодарите Бога прежде всего за то, что вы русский. Для русского теперь открывается этот путь. И этот путь есть сама Россия. Если только возлюбит русский Россию, возлюбит и все, что не есть в России. К этой любви нас ведет теперь сам Бог. Родина – это слово большое-большое. Пусть не бывает на свете чудес. Если сказать это слово с душою, глубже морей, выше небес, в нем умещается ровно полмира. Мама и папа, соседи, друзья. Город родимый, родная квартира, бабушка, школа, котенок. И я, зайчик солнечный в ладошке, пусть сирени за окошком, и на щечке родинка. Это тоже родина. Одна лишь сила упрочивает независимость. Только в случае готовности к борьбе можно внушить уважение к себе и найти союзников вместо покровителей. Что родины моей зовется? Себе задаю вопрос. Река, что за домами вьется, или куст кудрявых красных роз? Вон та осенняя береза или весенняя копель? А может, радуги полоска или морозный зимний день? Все то, что с детством рядом было, но это станет все пустяк. Без маминой заботы милых и без друзей не все не так. Так вот, что родиной зовется, что были рядышком всегда. Те, кто поддержит, улыбнется, кому нужна и я сама. Я предчувствую, что россияне когда-нибудь, а может быть при жизни нашей, пристыдят самые просвещенные народы успехами своими в науках, неутомимостью в трудах и величеством твердой и громкой славы. Утром солнышко встает, нас на улицу зовет. Выхожу из дома я, здравствуй, улица моя. Я пою, и в тишине подпевают птицы мне. Травы шепчут мне в пути, ты, скорей, дружок, расти. Отвечаю травам я, отвечаю ветру я. Отвечаю, солнце я, здравствуй, родина моя. Доброе имя должно быть у каждого честного человека. Лично я видел это доброе имя в славе своего Отечества. Мои успехи имели исключительной целью его благоденствие. И красиво, и богато, наша родина, ребята. Долго ехать от столицы до любой ее границы. Все вокруг свое, родное, горы, степи и леса. Рек, сверканье голубое, голубые небеса. Каждый город, сердце дорог, дорог каждый сельский дом. Все в боях когда-то взято и упрочено родом. Не отчаивайтесь, сии грозные бури обратятся к славе России. Пусть не ждут, что я расплачусь, если мне не купят колу. Пусть не ждут, что я заплачу, если мне назад в школу. Пирожок дадут с повидлом, а не заморское печенье. Конфитюр заокеанский хуже нашего варенья. Лучше дайте миску каши, стану краше и сильнее. Хлеб да соль вкуснее наших зарубежных киселей. Дайте русское отведать, дайте русское носить. Лучше пшенкой пообедать, чем заморское просить. Но я предвижу и восстановление мощной России еще более сильной и могучей. На костях вот таких мучеников, помни,
как на крепком фундаменте будет воздвигнута Русь новая, по старому образцу, крепкая своей верою в Христа Бога и во Святую Троицу, и будет по завету святого князя Владимира, как единая церковь. На широком просторе предрассветной порой стали алые зори над родимой страной. С каждым годом все краше, дорогие края, лучше родины нашей нет на свете, друзья. Я горжусь тем, что я часть этого мира, часть могучего, сильного, многонационального народа России.